Добрый день, меня зовут Ольга Ларина. Я только что закончила выступать на съезде сотрудников и партнеров универсального прибиральника. Я рассказывала про эффективность в социальных сетях. Я могу сказать, что меня очень порадовала аудитория, потому что, судя по вопросам и зала, запрос действительно есть. Необходимость в изучении новых инструментов продвижения, эффективных инструментов продвижения есть. Да? Необходимость в освоении неких каналов коммуникации, которые не использовались ранее, тоже есть. Меня это радует. Вопросы были правильные, вопросы были хорошие, вопросы были интересные. Я в целом могу сказать, что меня радует тренд проведения таких мероприятий не только и не столько для неких внутренних знакомств, для обмена опытом, но и для получения новой экспертной информации, которая действительно впоследствии повышает эффективность бизнеса, которая оказывается полезной, которую участники могут воплотить. Мне очень приятно было здесь выступать. Спасибо большое за приглашение. Я вже третій раз знаходжуся, дуже подобається підхід універсального прибиральника, саме те, що збираються в різних місцях. Мають можливість приїхати з різних регіонів люди, кому ближче, там може під'їхати, поспілкуватися. Є можливість розповісти про свою продукцію у тісному полі, показати, презентувати, а також подивитися інші виробники, які пропонують свої якісь новинки. З великим задоволенням прийму участь в інших, на даному етапі дуже гарний захід. Меня зовут Волос Иван Васильевич, руководитель компании научно-производственного предприятия «Атлантид Нашим торговым марком «Курима мы являемся производителями профессиональных мощных средств для тяжелой и пищевой промышленности. В первый раз попали на ваше мероприятие. Могу сказать, что собран круг специалистов, которые узконаправленные, Четко понятно, как можно сработать. Причем приятно, что можно рассматривать не только как компании, которые могут реали... пользоваться, и мы можем реализовать свою продукцию для ваших нужд, но и обратная связь, когда есть возможность реализации наших моющих средств, но необходимы клининговые услуги, и мы можем в партнерских отношениях срабатывать на ряде объектов на взаимовыгодных условиях. Спасибо за приглашение, рады, что посетили интересное выступление. Приятно, что, скажем так, приглашены с разных направлений. Очень понравилось выступление Ольги по пиару и комментариям, рекомендациям по соцсетям. Спасибо, удачи, подвижения. Все хорошо. Здравствуйте, меня зовут Андрей Ценко, я бизнес-тренер, и я очень люблю выступать на мероприятиях Прощай, как официальный Почему? Потому что я вижу, как те изменения, которые я вкладываю в людей, работают, как встреча встречи-встречу что-то внутри меняется, как они более эффективно начинают управлять своим бизнесом, и как они более эффективно начинают управлять в своих коллективов. Это очень классно для меня как тренера, когда я вижу, что люди меняются не просто внутри, а эти изменения проистекают в их жизни, в их занятиям бизнесом, и я надеюсь, что количество прибыли, которое они приносят компании. Я с удовольствием буду посещать эти мероприятия и дальше, и думаю, что есть еще очень много интересных тем, которые мы можем обсудить вместе и в них попрактиковаться. Зідаю, мене звати Андрій, я є представником універсального прибиральника в місті Львові. Сьогодні ми тут зібралися в Чернігові на чергову нашу зустріч, вже п'яту. Хто не приїхав, думаю, ви про то шкодуєте. Дуже багато цікавої інформації, тут нової. як завжди, все дуже класно, гарно організував Сергій все. Черговий раз багато тримували. Нової інформації, цікавої інформації, потрібної інформації, яка потрібна для роботи, для себе. Так що на наступний раз кого немає, всіх запрошую сюди. Кого ще немає в універсальну так також запрошую в нашу команду, щоб допомагайте нам, ми будемо допомагати вам. Ми всі одна велика сім'я. Так що до зустрічі наступного разу. Щасливо.